Уважаемые земляки, чтобы добиться своей цели в жизни, не всегда приходится идти прямо и вверх. У каждого свой путь. Всю жизнь я занимался делами, целью которых была конкретная прибыль. Я был бизнесменом, который играл по беспредельным правилам и без всяких правил, так как это всегда делал бизнес в нашей стране. Я считал, что политика меня не касается, и я всегда смогу стоять в стороне. И вот впервые в жизни мне пришлось изменить своим принципам. Когда я увидел революцию достоинства в Киеве, я впервые почувствовал, что это шанс изменить нашу жизнь и наше общество. И это важнее любых денег. Когда мы организовывали Евромайдан в Днепропетровске во время революции достоинства, против нас возбудили уголовные дела. А на наши предприятия пришли проверки. Когда Янукович бежал, а Россия вторглась в Крым, в областном совете Днепропетровской области было 106 депутатов партии регионов из 140. А один из главных агентов российского влияния, Олег Царев, коммунисты и регионалы разворачивали пророссийскую агитацию. У нас не было ни милиции, ни судов, ни прокуратуры, ни СБУ. Там везде были люди, назначенные регионалами, которые сидели и делали все, чтобы помешать нашей работе, чтобы мы не смогли закрепиться. И вот впервые в жизни Игорь Коломойский пригласил меня на самый ответственный и абсолютно неприбыльный проект, Защитить нашу родину и защитить Днепропетровск от войны и оккупации. Никто не мог нам помочь. И мы вступили в войну с диверсантами и террористами, теми силами, которыми мы располагали. Это несколько десятков человек наших охранных предприятий с помповыми дробовиками, а также несколько десятков ребят правого сектора, которых привел наш земляк Дмитрий Ярош, прямо с Майдана и которые сразу встали на защиту Днепропетровщины. Власть не работала, в бюджете не было денег, и нам надо было делать все. Мы воевали, не имея оружия, не имея ничего, и при этом нам надо было отражать террористов и готовить армию к войне. Мы месяцами жили в кабинетах, мы не проводили тендеры, когда заправляли танки, закупали все необходимые запчасти, продовольствие и снабжение, мы делали так, как считали нужным, потому что кроме нас в Днепропетровской украинской власти не было вообще. Да, мы брали любую помощь, и мы требовали от всех поддержки. Было ли это законно? Были ли все наши товарищи по борьбе добропорядочными гражданами? Конечно нет. Мы были на войне, и нас интересовало только, можно ли рассчитывать на человека в бою. Не спрашивайте меня, какие решения мне пришлось принимать. Мы делали то, что не принято писать в учебниках истории. Мы сами ловили и нейтрализовывали российскую агентуру. Мы сами искали оружие, потому что ни армия, ни милиция не давали добровольческим отрядам оружие до самой середины мая. Мы обходили все законы, которые мешали нам воевать. И мы сформировали первые добровольческие отряды, первые добровольческие батальоны в стране. И как только они получили оружие, бойцы сразу, даже без пристрелки в автоматах на полигонах, уходили на задание. Мы спасали страну. И мы свой долг выполнили. За время нашей работы на территории Днепропетровской области не было ни массовых беспорядков, ни террористических актов. Было нейтрализовано несколько десятков российских агентов. СБУ арестовала три диверсионные группы, которые планировали покушение на руководство области. Нас хотели застрелить, взорвать. Мы отбили все атаки. Мы не ждали благодарности от власти. Потому мы сражались не за деньги, а за нашу Родину. За этот год мы не приватизировали никаких активов, мы не участвовали в аукционах, у нас не было времени зарабатывать, мы только тратили. Все деньги мы перечисляли либо на фонд обороны страны, либо конкретные проекты поддержки армии и милиции. Что мы получили от власти? Против меня и нашей команды возбуждено 8 уголовных дел. Сейчас открывают новые. Против тех, кто пытался уничтожить революцию, а это сторонники Януковича, Вилкула, Кучмы, Фирташа, нет ни одного уголовного дела. Они сидели на курортах, соблюдали нейтралитет, зарабатывали деньги и при этом они остались чистыми. А мы воевали. И теперь для многих чиновников мы стали врагами. Мы вычистили врага с украинской земли. Мы заставили их бояться пересекать границу области. Мы стали базой для развертывания войск всего оперативного командования Юг. И решали для них все необходимые вопросы без всяких звонков из Киева. Мы построили лучшую госпитальную систему и систему эвакуации раненых. Мы организовали доставку снарядов и всех видов снабжения. Мы являемся лидерами по мобилизации людей и техники, лидерами по уплате налогов всех видов в Украине. Мы доказали делом, как мы умеем работать. Я обратился к Игорю Валерьевичу Коломойскому с просьбой освободить меня от занимаемой должности. Я не собираюсь принимать участие в реставрации старой порочной системы, где выстраиваются кормушки для избранных людей. Хочу также добавить, что мы против того, чтобы происходила сдача национальных интересов в энергетике, транспорте, экономике. Мы не хотим участвовать в отвратительной коррупции, которая вновь создается во власти, усилиями некоторых высокопоставленных чиновников и лидерами некоторых партий. Мы воевали, чтобы прекратить лгать. Мы не забудем, что здесь наша команда похоронила несколько сот наших товарищей, отдавших жизнь, чтобы изменить нашу страну. Нам не верят, что мы вступили в конфликт ради принципов, а не ради денег. Что ж, мы не держимся за власть. Мы не хотим участвовать в заговоре чиновников против собственного народа. Мы решили выйти из власти, чтобы теперь ничто не ограничивало наши возможности критиковать и вскрывать больные проблемы и нарывы государства. Мы оставляем Днепропетровскую область с рекордным профицитом бюджета в 2,8 миллиарда гривен. Мы начали реформы во всех отраслях областного хозяйства. Мы подготовили область к обороне, и над всей нашей землей реют украинские флаги. И я хочу сказать своим землякам, хочу сказать всем патриотам Украины, как бы кому ни хотелось, мы вас не бросим. И мы не откажемся от борьбы. Мы остаемся с вами. И мы не позволим повторить 2005 год. Мы не позволим любым друзьям снова продать Украину пророссийским кланам и снова поставить нас в зависимость от Москвы. Мы также не допустим реванша партии регионов и оппозиционного блока. Мы докажем, что ради принципов и ради правды мы не остановимся, пойдем до конца. После целого года войны мы уже не боимся. Мы оставляем властные кабинеты в родном Днепропетровске, но мы остаемся патриотами Украины и мы продолжаем борьбу. Слава Украине!